Здравствуйте, уважаемые телезрители! Мы продолжаем собирать инициативную группу в поддержку увековечения памяти жертв политических репрессий на территории Мордовии и их исторической, моральной реабилитации. И напоминаю, что наши предложения, которые мы обращаем к городским и республиканским властям, это проведение ежегодного поминального мероприятия в Саранске, установка памятника жертвам политических репрессий в центре города, крепление мемориальных досок на стенах последнего места жительства репрессированных земляков, организация музея в одном из исторических зданий, посвященного репрессиям и реабилитации жертв их, и возведение мемориального комплекса на месте уже обнаруженного массового захоронения на юго-западе в лесу у Богоявленских родников. И в нашу инициативную группу вошел Николай Анатольевич Питаев, доктор медицинских наук, профессор, заведующий кафедрой анестезиологии и реаниматологии, руководитель лаборатории фармакокинетики и таргетной фармакотерапии Медицинского института Мордовского университета. Кто захочет узнать поглубже и биографию Николая Анатольевича, его научный, как сказать, путь, историю и достижения, он может посмотреть вот интервью, которое тоже я брал у Николая Анатольевича года 4 назад, а сегодня мы посвятим наш разговор вот этой теме. И, Николай Анатольевич, хочу у вас задать вопрос. Мы знаем, какие негативные последствия вызвал вот этот, в таком грубом смысле, научный эксперимент, который был произведен коммунистической властью над нашим обществом, и мы знаем его негативные последствия. Это миллионы расстрелянных, десятки миллионов живших в пыточных условиях лагерей, ссылок, тюрем, колоний, и концлагерей, и сотни миллионов людей, живших в нищете, в бесправии, вот с этой отсталой экономической наукой 17 века, что все должно принадлежать единому центру, все указания должны быть из единого центра. А как вы считаете, как ученый, как выдающийся экспериментатор, можно ли найти и какие-то положительные последствия для научного сообщества мира от этого ужасного кровавого научного эксперимента? Ну, Владимир, знаете, я бы не стал говорить, что это вообще был какой-то эксперимент, потому что эксперименты обычно планируются. И называть эту вещь научной тоже невозможно, потому что наука – это открытие чего-то нового. И в этом случае, да, я не думаю, что вообще какие-либо положительные стороны, да, вот этого, так скажем, я даже не знаю, как это назвать. Произошедшего. Да, произошедшего, да, но мы как бы существительно не употребляем. Да, вот этого ужаса, да, их найти, я думаю, вообще невозможно. Потому что, единственное, да, как бы, что сегодня, после того, как это все положительно, да, то есть, что после того, как это все случилось, мы должны понимать, что это, во-первых, может произойти, и, во-вторых, оно не должно произойти. Вот. Это не особенности поведения какой-то группы людей в определенных условиях. Я считаю, что это особенности просто человеческого сознания. Это определенные несовершенства человека, как бы объекта, обладающего сознанием, объекта, обладающего осознанием себя, биологического объекта, обладающего осознанием себя в окружающем мире. Просто люди еще не доросли, так скажем, для того, чтобы быть человеком, поэтому они могут это допустить. Вот единственное, что, то, что вы называете положительным, да, это вот, человек, обладая сознанием, он должен понимать, что, да, он может, да, в определенных условиях это сделать. И нужно понять, что, да, нужно сделать для того, чтобы это не допустить. Вот это единственное, как бы,
ну, такой ответ на этот вопрос, потому что ничего хорошего в этом ни с какой стороны нет, да, то есть и мы не так, как бы мы не отдалились от этого, да, то есть спокойно воспринимать это, да, но не должны мы, потому что мы можем спокойно воспринимать, ну, например, как одни там биологические виды уничтожают других, там вытесняют их оттуда, да, здесь же, да, внутри как бы одного сообщества людей, ну, то есть одна его часть, да, фактически, ну, подвергалась репрессиям, другая эти репрессии производила или провоцировала, да, то есть и получается непонятно, да, то есть одни и те же люди могли оказаться и в том, и в другом лагере, и они оказывались, да, то есть и также было, что среди репрессированных были те, кто сначала сам начинал эти репрессии делать, и сейчас об этом, кстати, очень много говорят, вот, поэтому, ну, как сказать, на негативном опыте, на этом надо учиться тому, да, что спровоцировало это, и сделать так, чтобы, ну, это вообще было в принципе невозможно. Вот я думаю, что вот такой ответ на этот вопрос. Но у меня вот еще такие мысли, Николай Анатольевич, что вот и в Германии, и в нашей стране производились опыты над, в том числе химические, биологические, радиоактивные опыты над заключенными. То, что в Германии это происходило, всем известно, то, что в нашей стране это известно менее, но, наверное, какие-то опыты ученые, которые рылись в архивы, тоже могли извлечь из этого такого отношения, таких опытов. Потом психологи, возможно, могли извлечь опыты из того, что такое тоталитарная личность, авторитарная личность, человек, живущий в условиях, вот в таких условиях тоталитарного общества. Ну, вы частично об этом сказали. Потом, наверное, все-таки историю приходится именно вот так изучать. Ученым, историкам. Некуда, да. Ну, ничего хорошего в этом нет, как бы, ну, конечно, ну, из любых ситуаций нужно опыт извлекать и любые какие-то данные использовать. И смерти людей врачи очень много используют для жизни других людей. Понимаете, ну, как сказать, обычно используют это при непреднамеренных каких-то ситуациях, да, то есть когда это возникает либо в результате какого-то стихийного бедствия, какой-то природной катастрофы или чего-то, да, естественно, все это надо изучать. Ну, в данном случае, да, то есть ну, как сказать, это не совсем положительный. Ну, положительный он опыт с точки зрения с той, что да, вот это случилось, вот какие условия к этому привели, да, и что способствовало этому, чтобы, да, увидеть какую-то тенденцию, которая вот привела к такому, да, и, ну, как бы, заметив ее в современном обществе, да, не допустить такого развития событий. Вот единственное, что нужно сделать, ну, как сказать, людям, как ученым. Николай Анатольевич, еще когда вирус идет в организм, чтобы заражать организм, мы можем узнать, что такое вирус, смотря по тому, как он взаимодействует с тканями, с клетками. И так же самое можем узнать, что такое, допустим, наше общество, видя, как оно ведет себя в условиях, когда власть такая, когда окружение международное такое, когда в руководство страны приходит вот такой тип людей. То есть мы можем по косвенным признакам. Но это третий вопрос, по-другому сформулированный, на одно и то же. Ну, как сказать, вопрос-то в чем? Что да, на самом деле так оно и есть, и как бы, ну, мы можем, естественно, это видеть. Но с другой стороны, да, вот, кстати говоря, ну, к власти кто-то приходит, к власти приходит тот, кого мы сами к себе власть приводим. И, ну, мы, скорее всего, этим удовлетворены, как бы, и в большей степени мы этим удовлетворены. Поэтому, ну, жаловаться на то, что так вот произошло, да, ну, конечно, там бывает, что личность девиантная, да, то есть не просто девиантная, а может быть с патологией какой-то психической, но понимаете, в чем проблема-то, да, что наше общество так устроено, что от этой личности слишком много зависит, да, вот так вот, что вообще, да, имея такую личность в главе государства, да, то есть мы можем получить такие последствия. То есть, получается, придет другой, да, то есть будет другое, да, придет третий, будет третье. Вот, и, ну, это говорит о том, что у государства нет механизмов защиты, да, то есть вот вы про вирусы говорите, у человека же есть иммунитет от вирусов, да, и то есть если вирус попадет, то начинается в большинстве случаев иммунная реакция, которая не даст этому вирусу размножиться. Да, а здесь так получается, что вот если он туда попал, да, это вот как, ну, наш организм, то есть абсолютно не имеет, ну, то есть как наше государство, абсолютно
человек не имеет иммунитета от патологии личности своего лидера. То есть, если у него такая патология есть, это вот, ну, как сказать, это вот один из уроков этой ситуации. Вот если вдруг там придет человек не такой какой, да, то есть с какими-то там отклонениями, да, или там психическими, то он может вот сделать все что угодно. Николай Анатольевич, извините за личный вопрос. Среди ваших знакомых или родных не было репрессированных? Были. В моей биографии моих родственников все переплелось, как и в стране. Там. То есть были люди, которые ну, и репрессированы, которые, ну, как сказать, чуть ли не были фактически расстреляны, только благодаря там, определенным обстоятельствам удалось этого избежать. Вот. Ну, с другой стороны, я не знаю, как сказать, были ли люди по другую сторону, как бы, так скажем, баррикад, но вот, были люди, которые были очень, как сказать, счастливы при советской власти, которые оказались, ну, так скажем, ей ну, приняты. Но это было не в 30-е годы, это было уже послевоенное время. То есть, вот. А до 30-х годов, вот когда все это массово происходило, да, ну вот как бы часть моих родственников там ну, попали, так скажем, в эти жернова этой машины. Но, к счастью, ну как бы никого не расстреляли. А среди сотрудников университета вам или организаций, в которых вы работали, взаимодействовали? Среди сотрудников университета я конкретных людей не знаю, но меня вот первый раз очень здорово поразило и ну, привело в определенное состояние какого-то ужаса, да, когда я попал в зал заседания ученого совета, старый еще, да, портреты ректоров этого университета. То есть за период, начиная с его создания до конца войны, да, сменился человек, наверное, 8. Там, да, 8 этих портретов висит, а никуда делись. То есть, скорее всего, они же и были репрессированы, потому что ну, человек год проработал, да, то есть он не мог быть просто так уйти, да, и за год что-то такое страшное сделать, да, то есть, естественно, он никак не мог. Вот. И этим вопросом, кроме вас, наверное, задавалось большинство людей. Ну, возможно, скорее всего, конечно, потому что страшно смотреть на это, да, то есть это вот прям отражение, да, то есть потом, когда более-менее стало все стабильно, да, то начинается более-менее, ну, видно, что сразу вот пришел Григорий Яковлевич, наверное, да, то есть уже более-менее стабильный период развития какой-то, когда ну, не так все ужасно. Николай Анатольевич, хочу, это когда еще предоставится возможность, поступить с вами как врач-психолог и сказать, что вас успокоит, что из них, вот я посчитал всех, прошерстил ректоров, оказалось не так все страшно. Оказалось 4 репрессировано и 1 только расстрелян. И причем... Все страшно, но это уже... Но выглядело это, когда несколько ректоров в 1 год заканчиваются, это сразу мышление наше додумало, что косили просто подряд всех там первых. Ну, это страшно, да, но это зря я сказал, 4, не так все страшно. Один из них в 40-х годах, причем репрессирован был. Вот скажите, как репрессии отразились на развитии науки, с вашей точки зрения? Как ужасно отразились, как науки. То есть, понимаете, вот до сих пор мы как бы пожинаем плоды этих репрессий. И этого отношения к науке, которое был сформирован в те годы. То есть вот, ну, самый простой пример, да, у нас в области медицины, да, 2 нобелевских лауреата, вот, Мечников и Павлов. И оба, да, получили свои результаты, да, то есть еще до революции. Вот, а потом, да, то есть все, как сказать, это фактически целые отрасли науки прикрывались, люди репрессировались. Это не то, что репрессировались, а ну, и репрессировались тоже, и закрывались целые области вообще, которые, ну, как сказать, на взгляд руководства не были актуальны для государства. И до сих пор они как бы сейчас остаются, ну, я бы не сказал, что на задворках, ну, так скажем, на втором плане.
Вот та же биологическая наука, да, то есть ни одного, почему у нас нет ни одного Нобелевского лауреата по биологии, по медицине после революции? Не потому, что у нас люди глупые, да, или там, ну, уровень как бы интеллекта у нации меньше, да. Почему есть по физике? Потому что физика развивалась, потому что атомная бомба нужна была, да, как сказать... И математика, потому что нужно было траекторию ракет считать. Ну, траекторию ракет возможно считать, да, но и на математику ничего не надо, на математику денег не надо, им карандаш достаточно, да, то есть относительно, когда все что-то получали, да, то есть компьютеров не было, сейчас математика с компьютером связана, как бы, а тогда это еще не так актуально было, то есть, чтобы математическую теорию создать. Вот, а для биологии, для химии, да, то есть для медицины нужны были, ну, как бы мощные вложения, которые, в общем-то, конкретных плодов не давали, да, то есть вот завтра, которые были бы востребованы и получены. Вот, поэтому и эти отрасли науки остались вне. А так вот, ну, очень хорошо это описано было и замечательно обыграно потом, ну, в художественных произведениях, да, вот роман Виктора Дудинцева, я не знаю, может быть, слышали, «Белая одежда». А в 93-м году вышел фильм как раз вот по этому роману, да, то есть он ну, о судьбе биологов рассказывал, которые занимались генетикой, как бы. И вот ну, отношение к ним и как бы действие на всю эту науку, на науку всей этой вот этой ужасной машины, да, оно как бы там вот очень хорошо обыграно и описано. Вот. Как вы считаете, насколько важно для нас, живых, жителей Мордовии, чтобы была произведена такая своеобразная инвентаризация репрессированных, чтобы была выяснена судьба, кто именно был репрессирован, что их ожидало, какое им наказание было, что это было без вины, как завершился их путь, если они были расстреляны, где они были расстреляны, если они были как бы приговорены к судебному заключению в лагерях, то где они находились, чтобы все это было выведено наружу из архивов, чтобы это было разобрано и подано в очень удобном виде в музеях, в экспозициях. Вот насколько? Конечно, это очень важно. Это очень важно, потому что даст понять, насколько это все ужасно, и насколько это вообще ну, может компенсировать каким-то образом людям, потомкам их, да, то есть те вещи, те страдания, которые они ну, приняли в свое время, вот, когда их родственники так, были так репрессированы. Правда, у этого процесса может оказаться очень-очень одна оборотная сторона. Может так оказаться, что те люди, которые думают, что их родственники репрессированы, они могут случайным образом найти тех, кто там в другую сторону по баррикад и кто участвовал сам в этих репрессиях. Потому что были такие случаи, что в одной и той же семье родственники буквально, да, то есть чуть ли не друг на друга доносили. Вот в чем проблема. Поэтому вот самые проблемы даже, мне кажется, на мой взгляд, не только в увековеченной памяти и жертв их, вот этих репрессий, но вернее это очень нужно и очень важно. Но вот только возвращаясь к первому вопросу, очень важный момент понять, да, что двигало людьми, которые как бы, да, ну, поддавались этому. То есть почему они могли, как сказать, ну, так скажем, впитать эти пропагандистские все, ну, так скажем, посылы, я даже не знаю, как вот это все, да, то есть поверить вообще во все то, что существует, да, почему так люди верили, вот, и почему они, ну, как бы искренне считали, да, скорее всего, да, ну, ведь многие искренне считали, что те, кого доносят, там, да, то есть являются настоящими врагами народа. Мало кто понимал, что, да, то есть это все. Хотя, ну, были люди, которые и понимали. Вот почему так наше сознание может деформироваться. Вот это вот самый основной момент. А так, конечно, да, лучше, ну, нужно, как, точно так же, как мы восстанавливаем память о жертвах войны, о людях, которые погибли, защищая Родину. Тут
это же тоже своеобразная война была, только никто не понимает, ну, почему она была, да, то есть стоит все понятно, то есть там кто-то напал, кто-то враг, кто-то не враг, да, а здесь кто враг, то есть непонятно, кто враг, ты, может, сосед твой враг, с которым ты раньше всегда там кусок делил какой-то или землю вместе обработал, а может, твой родственник враг, который квартиру твою хочет получить, то есть тут ведь очень сложно все. Ну, по поводу цензуры правды, когда правда может быть болезненна и болезненна. Это напоминает парадокс врачей, когда к ним приходят пациенты или родственники людей больных, стоит ли ему говорить правильный диагноз? Похоже ведь, да? Ну, с одной стороны похоже, с другой не похоже. То есть правда превыше всего? Или нужно ее скрывать? Ну, сейчас вообще тенденция другая. То есть сейчас стараются, ну, как бы общество развивается, и медицина развивается, и поэтому вот этот вопрос сейчас вообще не стоит, как бы. Потому что, ну, во всяком случае, он стоит не в такой форме, как вот вы сказали. То есть это вот, а что мы скроем? Ну, скроем мы, не скроем, как бы, да, то есть определенные вещи мы можем скрыть, определенно не можем скрыть, да, то есть получается, ну, вот вы сказали, сколько тысяч, да, было репрессировано, какой процент от населения? То есть какой процент от населения? То есть это достаточно большой процент, да? То есть, там разные уровни репрессий были, вот, да, в зависимости от этого процента. 50%, да, то есть, ну, допустим, если даже это, ну, как бы, придет цифра если вместе с депортациями, даже, 50 нет, ну, допустим, ну, даже, да, тоже если это больше, чем 10, больше, чем 10%, да, то, значит, больше, чем 10%, да, получается, участвовали в этом же с другой стороны. Не может так быть, да, что кто-то доносил, кто-то, да, мы, по идее, если мы будем сейчас открывать эти картинки, да, то есть, вернее, этих людей, конечно, да, нужно открывать, получится, мы возьмем еще и откроем, да, и тех, кто доносы писал эти. То есть получится так, да, то есть получится, что, понимаете, получится так, что мы прекратим вот этот полувековой обман родственников, десятков миллионов людей, нет, и ради этого обидим несколько тысяч родных тех, кто репрессирован. Согласен я, то есть, но как бы пропорция цифры такая, одинаково не получились, вот в чем дело. Как бы так не получилось, что поэтому получается обидим или не обидим, как бы, да, то есть, ну, вопрос сложный, и получается, ну, как бы весовое влияние, да, тех, кого мы обидим, оно может оказаться больше, чем тех, которых мы не обидим, потому то есть мы будем лгать, чтобы не обидеть большинство населения? Нет, тоже мы не собираемся лгать. Зачем лгать? Я просто говорю скрывать правду. Скрывать правду, да, то есть, ну, на самом деле мы, ну, как глобально мы ничего не скрываем. То есть общественный мир на лжи, получается, такой. Мы не расстраиваем больше половины людей, обманывая их. То есть, наверное, нет, все равно... Я согласен, да, с тем, что, понимаете, с тем, что кто пострадал, тех, естественно, нужно как бы реабилитировать. Это абсолютно, это вот железно и, как сказать, непререкаемо. Это однозначно нужно делать. Вот. Но нужно ли обвинять тех, кто это делал, как бы, да, и как это делать, да, то есть как это делать, что вот этот в черный список попал, а если он в тот и другой список попадет, что с ними делать? Понимаете, это вот очень самый сложный вопрос. То, что реабилитировать жертв и поименно их назвать, это нужно, да, но рядом вывесить с тем, кто на него донес и кто его расстрелял конкретно, да, то я считаю, что вот это делать не нужно, потому что, понимаете, потому что, ну, не факт, что тот, кого расстреляли, вчера сам не доносил. Вот, я как бы абсолютно вот в этом уверен, потому что эта проблема, она гораздо более глобальная. Тут нельзя сказать, вот это черное, вот это белое, тут все переплелось. И самое страшное, что, ну, как сказать, не бывает вот такого, да, вот, ну, много книг вот про это написано, да, что вот это хороший, вот это плохой. Вот так вот, да, то есть все эти относительно, и любое общество, да, то есть ну, в определенный этап своего развития такие вещи переживало. То есть не сказать, что вот западное общество совершенно, в нем такого нету, да, то есть и быть не может, да. В разные периоды истории оно было всегда так, да, то есть и всегда, то есть другое дело, что вот насколько как бы выражен, я как уже говорил, иммунитет от ну, каких-то девиаций, да, людей, имеющих власть. Но мне не кажется, что в других странах скрывают тех, кто
совершал, вот, допустим, геноцид там, или Нет, репрессии. скрывать никого не нужно, то есть, допустим, ну вот так тотально, да, то есть говорить, что, да, то есть, понимаете, что вот эта система была, как она возникла, как вот она, да, то есть, почему она появилась и как бы почему она вообще стала возможной в этой стране, да, среди людей, которые, в общем-то, ну, не отличались ни агрессией, ни какой-то там злобностью и склонностью к доминированию там над кем-то и жизни за счет кого-то. И вот по этому поводу вопрос, как вы считаете, вот получается, это была такая общественная болезнь, если с точки Да. зрения медицины? И второй вопрос, не является ли такая массовая гражданская безответственность, пассивность и равнодушие, когда десятки миллионов людей поднимали руки за расстрелы, поддерживали вот такие мифы, что существует такое преступление, как враг народа, как члены семьи изменника Родины, что это все имеет какой-то смысл, и когда они не опровергали это, когда участвовали в собраниях и не критиковали саму смысл этих терминов, и вообще, ну, в общем, или равнодушно, или пассивно, или поднятием рук, или как бы молчаливо поддерживали это, является это вот таким общественным народным заболеванием? Конечно, не является. А кто изучает такие заболевания? Какая Я отрасль не знаю, медицины? какая отрасль медицины. Это не медицина совершенно. Медицина не изучает общественные заболевания, медицина изучает заболевания организма человека. Вот. И я думаю, что вообще это вот глобально общественное заболевание, оно, ну, как бы, это может быть не совсем заболевание, а просто несовершенство, ну, как бы, общества как такового, как вообще, ну, социального института. То есть, извини, даже не социального, а социально-биологического института. То есть, то есть, если смотреть на человека как биологический объект, да, то, ну, вот такие вещи, они могут привести как бы к его вымиранию, да, то есть вот сознание появилось, да, эволюционно, так скажем, да, и оно какой-то плюс имело, да, что человек стал осознавать себя, и он перестал эволюционировать как животное, то есть он не стал приспосабливаться под окружающую среду, то есть под окружающий мир, а стал окружающий мир под себя приспосабливаться благодаря своему сознанию. А вот теперь получилось так, что, да, вот эта девиация в его сознании, то есть, ну, так скажем, не его неспособность противостоять вот таким вот, ну, тем, что, ну, ведь вот вы, да, неспособность, они могут привести вообще к его исчезновению, как вид, то есть он сам себя может уничтожить, вот, будучи тогда, и вот, ну, задача такая, научиться, чтобы этого не было, потому что, понимаете, ну, как бы человек умер, да, все забылось, вот, да, то есть 2 поколения прошло, кто помнит там, да, то есть ведь мы помним и там эмоции нам доставляют только близкие люди, общение с теми людьми, кого мы видим, кого рядом, да, а если даже наш дед там был, прадед там, ну, как сказать, и чего, ну, то есть, после того, как он умер, проходит определенное время, да, то есть погиб там кто-то, да, вот, человек вот свойствен, каким бы он там идеальным не был, свойственно забывать, он, потому что иначе жить не сможет, если он будет на себе нести трагедию, которая произошла с его там прадедами, да, или какими-то другими предками в течение всей своей жизни, да, он просто, ну, эмоционально не сможет жить дальше, он с ума сойдет. Вот, поэтому как бы задача такая, чтобы, да, вот их увековечить, да, понять, что вот это страшно было, да, то есть современным, ну, как бы показать и, ну, какие-то, ну, как прививку сделать, да, то есть вот если вы все, ну, как бы ко мне как к врачу обращаетесь и какие-то аналогии с заболеванием проводите, то вот эти музеи, они должны быть своего рода прививкой. И как он должен выглядеть, этот музей? Туда будут заходить школьники, студенты. Как это будет? Как это будет? Ну, я, честно говоря, вот вообще над Вы не музейный работник, да? Я не музейный работник, ну как, но во всяком случае должны быть фамилии перечислены, да? Должны быть перечислены, ну, должно быть события какие-то показаны, вот, должны быть, ну, возможно, демонстрироваться какие-то ролики, фильмы или короткометражные, ну, какие-то ну, визуальные материалы, которые за короткий период времени могут показать там, да, то есть, ну, и дать почувствовать людям, что вот такое вообще возможно, понимаете? То есть, ну, чтобы они, ну, и кто вот как бы готовит эти материалы, да, и должны быть проведены какие-то параллели, да, то есть, где там заболевание начинается, то есть первые симптомы, с чего начинаются. Вот, чтобы, да, вот их не допустить, что болезнь надо лечить на ранних стадиях, что вот к чему, ну, то есть, что к этому привело, как бы, и, ну, как бы, что нельзя делать, чтобы вот это повторилось. А если это повторится, как вы считаете, наше общество способно
на взлете остановить массовый террор, политические репрессии, гражданскую войну, вот все те ужасы, которые вот еще наши деды испытали, а мы-то иммунитет приобрели? Я не могу это сказать. На самом деле, я никогда не занимался законами, да, изучением законов развития общества, и насколько там этот иммунитет сильный, да, это очень сложно сказать, насколько это все выражено. В определенной степени приобрели, в определенной степени нет. То есть оно каким-то образом... Ну, дело в том, что у нас особенное общество, оно отличается, вернее, как особенное, ну, то есть все общества особенные, но оно отличается от других моделей, как бы отличается от западных моделей, отличается от восточных моделей. Я как бы не специалист, а обществовед, но как бы, ну, могу точно сказать, что как бы иммунитет этот у нас меньше гораздо, чем в западных моделях, да, и больше, чем в восточных. А в какой степени он, да, то есть зависит, у вируса есть патогенность, да, то есть такая, то есть он может как бы, ну, один и тот же вирус, да, то есть разные виды вируса могут вызвать, ну, серьезные заболевания, могут вызвать легкую форму его, зависит от того, насколько он патогенный, хотя один и тот же, ну, микроб одной и той же группы относится. Ждем нового исторического эксперимента. Причем здесь, я не думаю, что, ну, мы чего-то ждем и как-то это самое, ну, ведь вот еще давно был такой товарищ Карл Поппер, да, то есть он вот говорил, что не считая историцизм, то есть экстраполировать и проецировать прошлые события на текущие, да, в общем-то, в историческом плане это бесполезно. То есть в том плане, что, ну, как бы человек такой объект, которого история ничему не учит на самом деле. И общество, ну, его законы развития определяет тем, что есть сейчас. И как бы, ну, вряд ли, вот, к сожалению, вот, ну, мое такое мнение, что вряд ли, глядя на вот эти вещи, да, то есть мы глобально сможем вот этому противостоять. В какой-то степени, может быть, да, но глобально, да, я считаю, что, ну, не совсем. Потому что, ну, вот. С другой стороны, общество развивается сейчас таким образом, что, ну, благодаря, ну, на мой взгляд, вот, ну, я не знаю, каким-то вот таким тенденциям, это, ну, у него, у самого общества больше средств противодействия таким вещам. Та же вот информация, те же какие-то, ну, то есть возможность получения этой информации, те же, ну, какие-то ценности, которые сейчас вот благодаря современному развитию как бы экономики и, ну, образа жизни, да, то есть приобретают больший вес, да, они вот сами по себе, ну, в какой-то степени противодействуют этому, вот так вот. То есть, ну, я думаю, что все-таки так, ну, будем надеяться, что благодаря вообще самому развитию эволюции общества как такового, да, вот вероятность вот такого, да, развития событий, она как бы меньше станет. Уважаемые телезрители, я напоминаю, что в нашу инициативную группу вошел ученый-экспериментатор. Экспериментатор, ну хорошо, да. Но не не над теоретик. обществом, да, нет, ну не над обществом, ну да. Не над да. обществом, да. Над медицинскими элементами, объектами. Да. Доктор медицинских наук, профессор, заведующий кафедрой анестезиологии и реаниматологии, руководитель лаборатории фармакокинетики и таргетной фармакотерапии Медицинского института Мордовского университета Николай Анатольевич Питаев. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Так.